Есть такая песня у Любе: «Не люблю я точные науки, точно сам не знаю почему. Шей мне, мама, клетчатые брюки, а я в них по улице пойду». И дальше: «Клетки, клетки, клетки, как в метрополитене вагонетки». Коля поет ее очень с большим воодушевлением. Весь зал там смеется, хохочет. Там еще есть отпадная фраза в конце: «А когда пройдет на клетке мода, я надену трубы с парохода». И вот у Любе есть такой обычай. Если они выпивают, то они сами себя проверяют. Если человек может сказать: «Клетки, клетки, клетки, как в метрополитене вагонетки», выговорить эту фразу, значит, он может, типа, доехать до дома на машине. Ну, это нежелательно. Я думаю, что в каких-то уголках нашей большой родины ГИБДД тоже взяли это на вооружение. Спрашивают водитель: «Ну-ка, скажи фразу клетки, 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 как в метрополитене вагонетки». Сумеешь ее проговорить? Отпустим. Не сумеешь? Плати штраф. Ну, это такая ирония, такая шутка, а может быть и правда. Михаил Андреев.